Проблем, конечно, много не только у нас, не только в городе, а во всей стране. Поэтому хочется, чтобы все наладилось, чтобы все было хорошо. И у нас в городе, и все люди были счастливы. По возможности местная власть делает, что может. Деточки, сейчас одни проблемы, это денежные у всех. Они а у всех. Порядка у нас в стране нет солнышко. Над людьми просто издеваются, да и все. Вот это политика, которая сейчас идет. Угу. Да, вот эта война. Политика. Знаете, как по-древнянски говорил? Помните, mm -hmm. да? Ваша mm -hmm. национальная идея. Отстаньте от нас. Ну только, <как> чтобы отстали. Ну честно, дай Бог, чтобы наши руководители, руководители города, района и вообще Украины дороги пусть отремонтируют. Mm -hmm. Вот это самое первое. Для меня лично, меня больше всего волнует, что мне делать дальше после окончания университета. Ничего меня не волнует, все хорошо. Вердянский красивый город. Чисто, все хорошо. Я ожидаю чего-то хорошего, позитивного. Хотелось бы, чтобы в этом году что-то изменилось, ну для меня лично. Вот. хотелось бы, чтобы в городе тоже что-то изменилось в лучшую сторону. Ну, ожидаем, чтобы перемены в стране были, чтобы мир наступил, будут отдыхающие, угу. будут деньги. Я не знаю, чего ждать от весны. 2017, девочки, серьезно. Солнце, благополучие, радости, приятного настроения и мира. Хорошее настроение в первую очередь, наверное. Сложно сказать. Всего самого лучшего. Что всегда. Ну, во-первых, что война закончилась. Это одно. Следующее, чтобы жизнь населения улучшилась. Это основное. Весны приятно, чтобы все были, всех на хорошее настроение, радости, деточка, побольше позитива. Ну, а вообще, конечно, хотелось бы в стране стабильности, порядка. Ой, не знаю, денег побольше. Хорошая погода, много-много людей и множество таких позитивных улыбок. И всем жителям этого города я желаю здоровья, мира тепла и благополучия, семейного благополучия.